выйти с конференции и подумать, с нашей встречи подумать, о, вот это то, чего мне не хватало. Вот теперь все заработает, и теперь реально церковь будет расти, у меня все в жизни пойдет по-другому. Поэтому предшествующий фактор – это наши отношения с Богом. И за рамки наших отношений с Богом никто из нас никогда не заходил, друзья, и по плоти ничего не получится, если не будет нашей жизни перезагрузки, жизни под духу. Итак, Евангелие от Иоанна, 15 глава. Пару слов для того, чтобы войти войти в этот текст. Это страстный четверг. Христос э, со своими учениками в тайной горнице. Они провели время. Ноги уже помыты. Предатель уже определился. Петру предречено отречение. Они выходят за окружной стену Иерусалима, долина Кедрон, виноградники. Если бы вы были, друзья, просто представьте на минуту, что вы один из учеников из 12. И у вас есть счастье такое приблизиться к Христу, э, предсмертный час. У меня когда-то сестричка, она умирала за три дня до смерти, и говорит, Ух, я ухожу на небо, вас там буду ждать. Я это запомнил. А сейчас представьте себе, что вы, и там, и ваш Господь. И вот он с вами вместе рядом, и вы хотите сказать ему, спаситель, скажи, а чем заниматься по жизни там? Как говорит молодежь, по жизни чем заниматься? Он бы вам сказал бы одно интересное слово. Прибудьте во мне. Что это слово значит, вы бы сказали? Попробуем понять, что это слово значит в контексте вот этого текста, друзья. Итак. «Я истинная виноградная лоза, отец мой виноградарь. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода. Вы уже очищены через слово, которое я проповедовал вам. Прибудьте во мне, и я в вас. Как ветвь не может приносить плода сама собой, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне». Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Кто не прибудет во мне, извергнется вон, как ветвь, и засохнет, а такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. Если прибудете во мне, и слава не вас, прибудут то, чего не пожелаете, просите, и будет вам. И 11 еще тоже. Это сказал Иван, да радость моя в вас прибудет, и радость ваша будет совершенна. Радость будет совершенна. Хочу начать с обетования. Седьмой стих говорит об обетованиях. Мы прекрасно понимаем, если у вас все в порядке с богословием, вы понимаете, что любовь Божья безусловно. Народ Божий. Аминь. Аминь. Обетование. условно, ну, ну, согласитесь. Встречаются условные союзы, если то. Седьмой стих конкретно говорит об обетовании, что Аминь. у нас бывает в случае первого, будет последствия будет второй. Если прибудете, вот это слово опять прибудете, то написано "Пожелайте". По сути можно спросить, а чего веточка будет желать? Веточка будет хотеть плодоношения, скорее всего. Еще есть хорошее обетование: радость будет совершенно. Не просто, знаете, как молодежь не повеселиться там хочет там. И причем очень много увеселительных есть элементов разных. друзья. Идет речь о радости, которая не зависит от внешних обстоятельств. Идет вообще, когда мы говорим о радости, мы знаем, что это плод Духа Святого. То есть это есть, но если мы во Христе, во Христе, это обетование. Пожелайте будет, радость будет совершенна. Мой друг говорит, что, что совершенство это сумма слагаемых элементов, нечего прибавить и нечего убавить. Вот такая радость, оказывается, может быть. Хорошо. Так от чего зависит вот эта радость, друзья? Пару моментов. Первое, что Христос говорит, что Он истинная виноградная глаза. Он учит о том, что есть ну, очень мощный образ, если мы понимаем, образ зависимости. Мы понимаем, что веточки органично зависят от лозы. Веточка без лозы не может, мы это понимаем, согласитесь, вообще нереально. Она не будет плодоносить, она не будет иметь соки. Мы это понимаем где-то на уровне, вот если говорить за, за, природу. Дальше Христос говорит, что очистка идет через слово, и потом вот это слово такое встречается, но несколько раз. Прибудьте, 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 прибудьте. Что же это такое прибудьте? Ключевое слово, если брать, самое часто повторяющееся плод. Плод Библия говорит, что есть внутренний, есть внешний. Внутренний. Характер. Девять атрибутов Иисуса Христа. Любовь, радость, мир, благотерпение, благость, милосердие, вера, хода, воздержание. Хороший характер. Хотите иметь такого спутника жизни или окружен, быть окруженным такими людьми? Хороший момент. Но знаете, подобное притягивает подобное. Как саму таким стать? Вот вопрос хороший, друзья. И вот теперь есть слово. Мы понимаем, что будет плод. В каком случае, друзья? Видите вы? Мы же видим, да? Если прибудем. Вот это слово «если будет». Можно вам это слово показать визуально? Слово прибудьте. Посмотрите на мое внимание. Вот это слово прибудь. Причем скажу так, что нам свойственно страдать приступами к духовности. Как тревога, так до Бога. Вот, вот это ментальность украинца. А моя теща говорит, что нас посещают приступы духовности. Как только зажала в жизнь, моя знакомая однажды отношения с Богом, всю суть отношений с Богом передала одним предложением. сказал так, зажала, прибежала, попустила, убежала. Слово прибытие переводится так, жить, быть, находиться поблизости и столько держаться. Вот это слово прибытие. Поймите, вы, идет речь о процессе. Вот это, вот это слово прибытие, оно видит очень много важных знаний в нем. при потоках вод, плод во время свое. Перед этим есть предшествующий фактор. День и ночь, где человек должен быть. В? Правильно, в законе его день и ночь идет речь о процессе. Слово прибудьте означает процесс постоянных взаимоотношений. Друзья, вот это слово запомните его. Статистику вам расскажу. По Евангельским церквям проводили статистику, сколько, сколько времени проводят люди с Богом в личных отношениях. При этом момент. Мы ожидаем, что мы, мы возьмем технику. Можно сейчас начать малыми группами заниматься в церкви, но если не буду, прибудьте, мы же понимаем, что не получится малыми группами достичь успеха. Плодоношение – это результат пребывания. Запишите себе одно слово там, друзья. Технократия не поможет. Это очень важное слово, у вас есть там в конспекте пропущенное. Технократия не поможет. Технократия не поможет. Конспекты у всех есть, друзья, кто хотел Технократия не поможет. Конечно. Да, технократия, да. Технократия – это, если говорить, это человеческая попытка достичь успеха в кратчайшие сроки за счет собственных усилий мы начинаем цели ставить конкретные, мы распределяем обязанности, мы начинаем удаляться в работу, мы суетимся, а процесс и прогресс – это разные слова. В процессе можно быть, но прогресс не факт, что будет. Технократия не поможет. Слово «прибудьте» – вот он, друзья. Итак, статистика Ивановских циркей проводили анкетирование харизматики, те, которые, ну, мы можем там оспаривать верующие, они а не неверующие друзья, говорят, что они проводят с Богом в течение дня час в личных отношениях с Богом. ХВЕ, христиане веры Ивановска, приводят с Богом по их данным, по их данным, по вот аналитике, они говорят, что они с Богом проводят полчаса. Ивановские христиане баптисты, мы. Те, у которых самая правильная доктрина. Проводят с Богом Журнал «Евангельская мила» за 2014 год говорит, что евангельские христиане баптисты молятся в течение дня 7-8 минут. Причем я называю клуб любителей, так называемый «Господи, благослови эту пищу». Вот это наша ситуация. Нравится? Меня задевает, на быть, реально. Меня задевает, цепляет конкретно. Вот эта ситуация с нами. Слово «прибудьте» говорит о постоянных взаимоотношениях с Христом. О постоянных. Попробую вам. У меня есть дедушка, 78 лет ему, зовут Билл Беловец. Он говорит, что две составляющие христианской жизни Вот этот, вот этот палец. Вот этот палец отвечает, на, вот этот палец говорит условие «прибудьте». Жить, быть, находиться в области с Это палец наших личных отношений с Христом. Библия говорит, говорит, как вы приняли Христа, так и ходите в нем. То есть вот это динамика отношений. Вы помните, когда вы покаялись, братья и сестры? Вы вспомните, вы просыпались утром, да вообще не вопрос было встать. На служение да вообще не вопрос, куда бы ни послали, все было нормально, с этим пальцем у нас было все в порядке. этот палец отвечает на вопрос, кто? Библия, Бог заинтересован больше в то, чем как, заметьте. Бог заинтересован больше в характере, чем в технике. Но у нас ситуация получается так, вот этот палец, это палец технократии. Попытка достичь успеха. Этот палец, если хотите, назовем его так. Палец техники, палец компетенции. И он начинает расти. Вот этот пальчик мы спрятали. Вот этот развиваем. А кого грузит в церкви? Да тех, кто грузится. Служений все больше, плода все меньше. Страна. Сколько крещений? Я бываю, люди спрашиваю, сколько у вас служений в церкви? Он говорит, нас. Я на церковь сначала говорит, 80 служений. Я говорю, а сколько людей крещения принимают? говорят, три. Я говорю, знаешь, что вы так? Такое ощущение, что лошадь сдохла а вы продолжаете на ней есть. Мужик один на рынке покупал их и продавал по той же самой цене. У него спрашивают, в чем фокус? Он говорит, шорох нравится. Братья мои сестры, поймите, без вот этого пальчика, без наших личных отношений а с Богом, у нас ничего не получится. Можем еще начать малыми группами заниматься еще. Можем провести проекты много по, тут вот если брать в Хмельницкий. Но если не будет вот этого пальца, ничего не получится. Мы палец, как правило, зажали, вот так спрятали его. И Бог говорит, что за первую любовь, это же не на первое время, это, это, если брать эталон на всю жизнь отношения. Но потом мы полюбили что-то другое. И на все, что мы любим, у нас есть время для Правда? Вы так смотрите на меня, как будто бы неправду я говорю. На все, что мы любим, у нас есть время, братья и сестры. На все, что вы любите, мы находим время. Не надо нам рассказывать, как украинцы говорят, вы бабы качемерихи. Мы на все, что мы любим, у нас есть время, и силы есть время. Просто иллюстрацию, как бы, по пошучу с вами. Вот, пусть скажем так, представьте у бабушки вот спина, астерохондроз, да? Вот спина болит, все, не разъебается вообще. И давление зашкаливает, это реальное давление, все, просто надо просто там, нельзя нагибаться даже. 100 долларов купюр лежит на, на земле, вы думаете, не поднимет? есть время и силы на все, что мы любим. У нас все есть время, силы. Мы ищем, мы замечаем то, что мы любим, друзья. Когда вы Бога искатели по жизни, и вы любите Бога, вы замечаете Его во всем. Вы Его ищете постоянно, вы к с слову очень серьезно относитесь. Не вопрос стать рано утречком и искать лица Божьего. Но этот пальчик вопросов. Как Бог с нами работать? Почти не осталось других вариантов, как первый вариант. Работать на уровне нашей нервной системы. Первая внутренняя нервная система, когда у верующих начинается апатия, разочарование, депрессия. Депрессия. И ты замечаешь, думаешь, что это такое происходит с очень... А Христос говорит, радость будет совершенно. А где что делать? Это первый вариант. Если дух нет отношений с Богом, это ключевой момент, как Бог работает. Второй вариант. Господь положит меня в эту такую кроватку, приходит любимая, поправляет подушечку, говорит, любимый, спи, отдыхай я замечаю, что этот пальчик движется сам собой. А вот этот пальчик никто не заменит, друзья. Никто не заменит. Мой, мой преподаватель, ему 78 лет, каждый раз говорит у нас, братья, ну что это похоже? Добивается от нас одного вот, ответа. А ну давайте, ну что вам похоже, братья и сестры? Давай по, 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 пообщаемся. На птицу? Да. да. Он говорит, это клюв цапли. И он говорит, нам каждую сессию. говорит, я надеюсь, кому-то сегодня достучусь. Вот Первое, что хочу, чтобы вы запомнили, друзья, вот этот жест со мной связано может быть. Если не будет у вас отношений с Богом, Бог определяющий фактор для Бога, кто тот человек, чем как он будет действовать. Кто я во Христе, насколько близких отношений я с Богом, будет определять мою плодоносность. И там запишите, у вас есть предложение, напишите, плодоносность это результат пребывания. Плодоносность это результат пребывания во Христе. Или плодоношение. Плодоносность это результат пребывания во Христе результат пребывания во Христе. Слово «прибудьте запомнили» переводится «жить, быть, находиться поблизости и стойко держаться, друзья». Плодоносность – результат пребывания во Христе. Еще есть одно вам такое интересное слово, если вы заметили, не можете. Мы время от времени верим в свою уникальность. Нам кажется, что мы можем. Ну как не можем? Замуж можно выйти по плоти? Можно. Детей можно по плоти воспитать? Можно. Дом по плоти можно построить? Друга найти? Но интересно Бог, ну, друзья, послушайте внимательно, эту мысль продолжим. У Бога зачет только по духу. У Авраама сколько детей? Двое или один? Он просто представьте один момент. Здесь написано, что только дети обетования признаются за семя. Детек под духу. И когда Бог говорит с ними «Дети, поклоняться мне на гору. Говорит, возьми сына твоего. Единственное. Бог. Божий, у Бога все поступки, вот этот пальчик вообще не зачет. Я знаю, что большинство из нас верит в этот пальчик. Мы верим в свою уникальность, мы верим, что мы будем исключение из общего права. И мы часто, часто думаем, что Господь наш пошутил, когда сказал, если ты будете во мне, то приносите немного плода. Просто подумайте об этом. Что предлагали? На первый принцип предлагал друзья, момент, обновиться в отношении с Богом. Просыпаться рано утром, привести себе немножко в порядок. почистить зубы, выпить 400 грамм воды. И один принцип. Буду насыщаться образом твоим. Не насыщайтесь, не ешьте, пока вы не общались с Богом. Не ешьте, братья и сестры. Нет Библии, нет завтрака. Нет общения с Богом, нет завтрака. Нет, не надо вообще. Насыпьте сначала свою душу бессмертную. Общение с Богом пускай будет. А потом занимайтесь всеми остальными. В противном случае мы проведем всю жизнь в суете. Библия говорит, что Бог погубил народ Израиля, когда они отступали от Бога. Написано, погубил их там в суете. Хуже наказание быть не может. Если у вас сейчас время суеты, вы замечаете, что этот палец у вас растет, самое время задуматься, как этот палец друзья. Простые вещи. Хорошо. Слово не можете, это интересное слово. Представьте себе, что стоит там двигатель за окном, где-то у вас стоит вот там, где-то за окном. И он 10 лет там стоит. Там 6 и 7 объемов двигателя, но он никуда не ездит. Это просто мебель у вас стоит. Вот вы выходите, он стоит, и спрашивает, что он не ездит. Почему пользы от него нет? А вы просто понимаете, что там тут топлива. И если у нас не будет близких отношений с Богом, если мы будем просыпаться рано утречком, если мы не будем себе напоминание, может быть, ставить в будильнике, сейчас хорошие телефоны поставьте себе, с семи, как Давид говорит, я с день прославлю тебя, органайзеры, что-то делайте для того, чтобы у вас было многократное молитвенное жизнь, чем я, друзья. Тогда у вас что-то получится. В противном случае мы сейчас поговорим про малые группе, и скажете, о, это сейчас заработает. Да не заработает. Ничего не получится. Если у вас и будут близких отношений а с Богом. И не верьте в свою уникальность, друзья, не верьте. Свою уникальность во время времени думают, да я буду исключением из общего права, да не будете. Вот этот палец у Бога значимее, чем вот этот. Запомните это. Потом будет и радость совершенная, и будет плодоносность. Вот, по сути, что хотел сказать. Это слово не можете, дуномагническое слово приводит так, быть в состоянии или в силе. Мы не в состоянии и не в силе, без Бога что-то делать. По плоти все выглядит очень очень глупо. Вот так. Вот так. Хорошо. Второй принцип, друзья. Запишите себе, пожалуйста. Самые быстрорастущие церкви в мире и в Украине – это церкви домашних групп. Самые быстрорастущие, самые быстрорастущие церкви в мире и в Украине – это церкви домашних групп. То есть факты в поддержку идей. Как говорят юристы, факты – вещь упрямая. Почему надо заниматься малыми группами? Разные изменения. Кто-то говорит, да, важно малые группы иметь, но никто на них, на них не ходит. Кто-то говорит, важно и ходит, кто-то говорит, ну, вообще мне не сильно интересно эти малые группы. И у вас формат только вот общего собрания большого. Мы сейчас об этом будем говорить. Давайте так, первый факт. Библейские основания. Давайте с вами немножко поговорим. Кто помнит библейские места, где говорится о малых группах? Давайте вспомним простые моменты. Их покаялось 3000. тысячи. Где они собираются? Первый день пятидесятницы. Три тысячи человек принял Христа. Скоро будем праздник. Три тысячи принял Христа. Помните, где написано? День а вторая глава, конец главы. Есть, что они постоянно прибывали в храме и по домам, преломляя хлеб, принимали пищу, веселье и, и простоте сердца, находясь в любви у всего народа. И Господь же ежедневно прилагал спасаемых в церкви. Слово, слово сочетание по домам. Помните вы его? левый я выдумал его. по домам есть. Павел потом говорит, я не пропустил ничего полезного, о чем вам не проповедовал вам всенародно и по домам, причем пасторская конференция, он говорит, пастыря, я вас растил всенародно и по домам, не просто в большом собрании, по домам. Петр идет в дом на молитвенное собрание, где он проходит? В, дом. в доме матери. М Мария, мать Марка, написано, там все собрались и мыть. это дом. Приветствуйте, я кидаю Ива и их домашнюю церковь. Есть такое? Есть. А передайте при этом и его домашней. домашней церкви, да. Агилы, и приседел их домашней церкви, и от их домашней церкви, и вы если еще ведете, у вас есть такая поисковая система, Bible Quater. Вы бьете, посмотрите, сколько, где проводил охот на время Христос. Вы заметите, что он в домах вообще постоянно находится там. Такое общение, что он там постоянно с людьми общается и с ними вместе ест. Вы заметите интересный момент. и учит там. Постоянно. Есть и забрать все наши человеческие ну, скрыта видите, за выражение тараканы. Хорошо, вы поймете? Mm -hmm. Тараканы это когда мы что-то себе надумали, и вы думаете, вот это правильно.